Здравствуйте, в эфире «Акцент дня». Днепропетровск всегда равнялся на столицу, точнее не равнялся, а старался быть лучше. Как и Киев, мы уже давно не первый год ведем борьбу с киосками и стихийной торговлей, которые не только не украшают города, но и разводят антисанитарию, а иногда и несут опасность здоровью людей. Новый мэр столицы Виталий Кличко среди своих первоочередных задач видит борьбу с мафами. Столичный градоначальник пообещал навести у себя в городе порядок, а в ближайшее время даже назначил аудит. Днепропетровск, который год ведет борьбу с незаконными строениями на улицах и во дворах города. Кстати, если в Киеве насчитывают 4000 киосков, то в Днепропетровске их аж 7000. Сегодня мы и хотим расставить акценты в незаконной установке временных сооружений. А помогут нам в этом депутат городского совета, руководитель депутатской группы «Наше место» Анна Вишнякова. Добрый вечер а также руководитель общественной организации «Громадяны Днепропетровщины» Виктор Малолетников. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну и прежде чем начать наш разговор, давайте посмотрим видеосюжет по непосредственной теме сегодняшнего общения. Вера Александровна жалуется. На улице, где она живет, киоски повсюду. Говорит, не пройти, не проехать. Они мешают нам жить. Киоски строят, строят, деревья выкапывают. Вот выкапывали с корнями вековые деревья, буквально пять деревьев. Еще можно пойти снять, посмотреть. на это место ставятся и ставятся киоски. Митингующие говорят, мафы порождают шум, грязь и мусор. К тому же торгуют алкоголем и собирают вокруг себя немало желающих пропустить по рюмашке. Кроме того, киоски часто незаконно подключаются к электросетям. Поэтому сегодня активисты под стенами горсовета требуют чистый город и легальную торговлю. Мы не против того, чтобы в городе существовали киоски. Мы требуем, чтобы они стояли с соблюдением норм, не мешая горожанам, чтобы их убрали с опять же с перекрестков, с, с газовых труп. Большинство киосков, вы знаете, сегодня стоит именно с такими нарушениями, и чтобы они платили в казну. К митингующим вышел заместитель мэра Вадим Шибанов. Выслушал людей и сказал, что к следующей сессии городского совета этот вопрос рассмотрят. Пока видят два выхода. Первый вариант это делается отдельное КП которая э, берет без аукциона землю, которую, а зонинг определяет глава по, то есть где можно, где нельзя, ну как обычно э, делать. Тогда предприниматели это отмели, не вопрос. Тогда опять же глава говорит, вот эти территории тут теоретически можно мафы, и тогда все на конкурс по аукциону аренда земли. Активисты передали представителю мэра меморандум со своими требованиями. Я искренне надеюсь, что, возможно, тот пикет, который состоялся сегодня, он станет тем фактором, который все-таки мотивирует власть обратить внимание и решить эту проблему. Активисты говорят, если не услышат и на этот раз, они приступят к другим методам. Каким? Не говорят. Это пока секрет. Виктор, скажите, пожалуйста, почему ваша общественная организация решилась на, так, так сказать, такие радикальные э, меры, радикальные решения выйти под стены Горсовета? Вы знаете, когда открылась наша организация, мы, честно говоря, не ожидали даже только, таков, такой активности от жителей. Вот. И когда мы бросили клич э, о митинге 1 октября, э, откликнулись очень много жителей э, со всех причем районов города и включая предпринимателей. То есть мы были приятно удивлены. Это видать, тоже не да. Видать, видать, эта проблема вышла, допустим, ну, скажем, из-под контроля и, ну, как это сейчас говорят, надоело, достала. Ну вот такое активное участие жителей. Есть... Анна, ну ваше мнение вот как депутата горсовета. Скажите, вот такие акции, такие пикеты, они будут иметь вообще какое-то влияние, какой-то вес? Ну, во-первых, я хочу сказать о том, что меня искренне радует, что наше общество э, выросло из детских штанишек, которые воспитывал Советский Союз. Да, когда все проблемы, все запросы э, горожан, граждан э, к действующей власти, они обсуждались, как правило, на кухнях и то шепотом. И меня очень радует, э, что э, горожане Днепропетровска, они могут настолько цивилизованно, настолько конструктивно выйти и выразить свой запрос к действующей власти ведь мы же говорим о том что люди не только вышли и что-то прокричали, прокричали проговорили да эти люди затруднились собраться вместе они написали меморандум они подписали резолюцию они не только озвучили там гей долой и так далее они они выразили свои мысли и дали конкретные конструктивные предложения на проработке которых они настаивают это не может не радовать я уже неоднократно говорила и повторюсь еще раз, что а, наша страна сделала осознанный явный а, европейский выбор, и мы должны понимать, что если мы это озвучили один раз, мы должны делать этот выбор здесь и здесь. А мы должны понимать, что каждый незаконно установленный киоск, который стоит на канализационном люке, он заставляет наше общество сделать шаг назад от цивилизации. Что каждая взятка, предложенная участковому за то, что он закроет глаза и не увидит этого киоска, она создает пропасть между нами и цивилизованным миром. И я очень рада, что к этому пикету, к моему большому удивлению, присоединились предприниматели. Это то, о чем уже сказал Виктор. Ну, общество у нас выросло, это не может не радовать. Но вот как вы считаете, какими методами власть должна реагировать на вот такие вот излияния народа? Вот некоторые просто требуют будет снести все ларьки, вот все незаконно установленные. Как должна власть реагировать? Ну, вы знаете, вот, наверное, легче всего разрушить до основания, а затем, а, ведь можно говорить о том, что а, если с одной стороны мафы являются раздражающими факторами, я не могу не согласиться а, с этим в отношении тех торговых точек, угу. которые стоят на коммуникациях, на газовых трубах, которые позволяют себе приступить уже какие-то а, моральные нормы, которые выражаются в том, что а, рядом с детским садиком или Школы, разливаются спиртные напитки, либо продаются да, табачные... Это, да, табачные изделия детям любого возраста ⁇ это плохо. Но есть другая сторона медали. Наш город он состоит в том числе и из частного сектора. И мы должны понимать, что в непогоду в Ливине, а зимой тем более у бабушки, у дедушки, у стрелька, передвижение которого затруднено, у него такой вот расположенный в центре частного сектора киоск возможно единственный шанс купить себе кусок хлеба пакет молока и колбасу. Почему? Потому что дойти до ближайшего магазина по нашим улицам, mm -hmm. с учетом того, что у нас не везде решены проблемы с освещением, состоянием дорог, в том числе и пешеходных зон, для них не представляется возможным. Mm -hmm. То есть киоски нам все-таки нужны, но только там, где им быть положено. Конечно, мы должны mm -hmm. понимать, что это не только до да, хлеб для бабушки, это еще и рабочее место для продавцов. Конечно. Мы должны понимать, что это источник для хода, дохода для предпринимателя. И э, действия власти в этом случае, я вижу, не огульный хаотичный снос, а все-таки выработку каких-то правил игры. Почему? Потому что, да, с одной стороны, мы должны развивать малый бизнес, да, и пополнять бюджет. Так давайте, наверное, пусть власть создаст правила игры, игры, при которых и бизнес будет развиваться, и бабушки будут иметь возможность купить хлеб, и бюджет будет наполняться, и те же предприниматели, которые будут платить бюджет, они а, также будут потреблять те блага, которые истекают из освоения Виктор, скажите, вы с такой позицией депутата согласны? Безусловно, безусловно согласен и э, нашу организацию очень радует то, что вот депутатская группа в лице Анны Ивановны э, нашла, как говорится поддержку. Мы в лице Анны Ивановны и ее группы нашли поддержку. Вот. Речь идет не... И задача нашей организации не снести киоски, не лишить людей работы и того же бизнеса, а навести порядок. Может быть, киоску достаточно передвинуть его на метр, то есть снять с ну, канализация ⁇ это бог еще с ней, а вот газовые трубы, а вот энерго какие-то э, кабеля. То есть, навести в этом отношении порядок. Подчеркиваю, ни в коем случае не снести киоски, а навести порядок. Это может не быть... Требовали переста... люди, насколько я понимаю, они не говорили снести все, все совершенно киоски, верно, правильно? Совершенно. Может быть, достаточно его переместить, допустим, на 3 метра. Угу. И все. Вы знаете, я хочу дополнить, буквально вчера был депутатский день, и по инициативе общественной организации, которую представляет Виктор, я встречалась с предпринимателями, владельцами так называемого зла мафов. И при общении я для себя неожиданно выяснила, что эти люди стали правонарушителями поневоле. Люди выражали полную готовность, скажите куда, мы готовы перенести, развернуть, передвинуть, мы готовы выполнять правила игры, которые определит власть. Мы хотим спать спокойно, мы хотим перестать волноваться за свой бизнес, мы хотим работать в правовом поле в цивилизованном обществе. Пожалуйста, помогите нам в этом. Был основной посыл. Если честно, я ждала, что придут разъяренные предприниматели, требовать там оставить их в покое и так далее и тому подобное. Я увидела абсолютно конструктивно настроенных людей, которые хотят требуют и просят действующую власть на -то решить этот вопрос и позволить им цивилизованно вести свой бизнес. Скажите, ну, а какие, вот, в принципе, самые такие грубые нарушения вот в размещении э, ну, мафов? Я знаю, что общественная организация Виктора Каюсь, я до сих пор не заходила на этот интернет-ресурс, но я знаю, что был даже создан сайт, в котором организация предложила горожанам поучаствовать в инвентаризации таких мафов. Вот, ну, а, да, какие самые грубые нарушения, вот помимо коммуникации? Вот, ну, грубые нарушения, это, у, допустим, вот на Пастера стоят киоски прямо на газовой трубе. Uh -huh. Это, это... Это просто преступление. Стоят киоски, которые перекрывают уличное движение, то есть обзор на перекрестках. Даже был случай, мальчик попал под машину, выскочил из-за вот киоска. Возле пешеходного перехода, Совершенно да? верно, да. Стоят на пешеходных переходах и тем самым мешают ходить пешеходам, и те вынуждены идти по проезжей части, и это вызывает скандалы, причем регулярные скандалы между водителями и пешеходами. И тех понять можно, и этих. Ну и вопиющее, конечно, положение, это когда возле школьных учреждений, детских, это школы, садики, вот эти так называемые разливайки. Это, это вопиющие. Этих надо, естественно, убирать. Анна, скажите, ну а есть ли у вас информация, насколько это прибыльно для города, насколько это прибыльно для бюджета, непосредственно вот э, в принципе МАФа, в принципе, киоски, которые у нас в Днепропетровске находится? Ну а как вы думаете, если э, озвученных вами 7 тысяч киосков будут платить в бюджет хотя бы 100, 200, 300 гривен То за То есть лишними в любом случае? Да. Будут. Ну просто посчитайте, какой порядок цифр. А, кроме того, мы должны понимать, что а, бюджет теряет не только на этом. Бюджет теряет на том, что предприниматель не может заключить полноценный трудовой договор с продавцом. Угу. То есть поражается в правах, как сам работник, который ну, не является э, объектом э, государственного страхования, да, да. не получ, получают фонды, не дополучают бюджет подоходный налог. Угу. То есть потери же не только в этом. Опять-таки... Та электроэнергия, которую сейчас используют владельцы МАФов, мы говорим о том, что зачастую они подключаются через жилые квартиры. Да, и оплата за эту электроэнергию производится по тарифам для населения. При этом mm -hmm. тариф, установленный для предпринимателей, он отличается и отличается значительно. Тоже происходят потери. Поэтому я думаю, что цифра, которую найдет бюджет в случае легализации этой деятельности, она поможет городу решить многие проблемы. — Скажите, ну а вот есть ли у вас такие примеры в других странах, как, например, вот по тому же европейскому направлению, на которое мы ориентируемся сейчас, как там справлялись с мафами, были ли они там вообще в принципе? — Ну, если честно, я не очень представляю себе, что в центре Лондона, Вены или Брюсселя в хлебном месте ночью вырос киоск. Вот э, я... На газоне. На газоне. <свят> Либо на пешеходном переходе. <свят> а, поэтому я не могу сейчас стать... Поэтому вам... если исправились с этой проблемой, то уже давно, наверное, и забыли. Наверное, да. Вот. Ну, наша съемочная группа также пообщалась с горожанами, которые тоже недовольны присутствием киосков, вот, которые доставляют большие неудобства. Вот. И э, само собой это вот не только в каком-то одном конкретном районе города или в центре, это и по всему городу, и в тех же даже спальных районах, когда, я думаю, возле ни для кого не секрета не будет открыть. Тем, когда шумная компания например собирается также во дворе возле киоска и большим вопросом становится правильно ли он там установлен вот виктор скажите пожалуйста как много вот жалоб и заявлений получает э, ваша общественная организация от людей недовольных такой ситуации с мафами огромное количество опять же таки мы были удивлены приятно удивлены именно отклик жителей на вот на наш сайт на наш на нашу горячую линию неимоверное количество Скажите, куда можно обращаться? Пожалуйста, Стоп это сайт и горячая линия. Ну там указано горячая линия, uh -huh. телефон. Скажите, ну а адрес есть у вашей общественной организации? Да, Шишова, да, 9, комната офис 15. Друзья, так что если у кого-то появляется подозрение, что МАФ у вас во дворе или где-то вот поблизости создает опасность, и тем более создает ее, потому что установлен там нелегально или с нарушением правил, пожалуйста, обращайтесь, но я думаю, что это будет так же действенно, как и пикет под Горсоветом, потому что наши депутаты уже задумались и к следующей сессии будут выносить решение. Анна, ну хотелось бы все-таки от вас узнать, как же все-таки быть, сносить или или не сносить непосредственно МАФы, которые установлены нелегально? Я считаю, что не должно быть беспредела. МАФ не должен находиться на пешеходном переходе. Он не должен создавать угрозу жизни и имуществу горожан, располагаясь нарушениями норм противопожарной, либо санитарной безопасности. Он не должен нарушать какие-то вот моральные принципы, о которых мы говорили в части э, торговли спиртным и, алкоголь... о, господи, спиртным и табачными изделиями. Но в то же время мы должны создать условия, когда те люди, которые хотят вести эту деятельность законно, они будут иметь возможность сделать ее в рамках правового поля. Угу. Так э, скажите, вот, Иоанна и Виктор, это к вам двоим, наверное, вопрос. Э, как вы считаете, где же вот отправная точка в решении этого вопроса? Как найти общий язык? Что должны предложить предприниматели и что, должен, что должна предложить власть, чтобы найти, вот, достигнуть какого-то консенсуса? Вы знаете, власть, она на той власть, чтобы брать на себя ответственность и предлагать обществу те правила игры, которые она э, составила, исходя из э, свода законов. Мы, мы же говорим о том, что да, правила противопожарной безопасности, они написаны, наверное, чьей-то кровью да, и чьими-то слезами. Конечно. И мы не можем возлагать на э, предпринимателей, как вы сказали, что должны предложить предприниматель. Предприниматель должен предложить свою готовность вести бизнес, платить налоги. И э, соблюдать действующее законодательство. Определять глав... правила игры должна власть. Мы для этого ее содержим. Правильно? Да, согласен с вами. Поэтому отправной точкой я считаю установление правил игры и создание причинно-следственной связи между правонарушением и наказанием. То есть человек не должен знать, что он установил киоск на газовой трубе и он может делать что Хочет. Да, он должен сказать, я хочу заниматься этим бизнесом, он должен понимать, что есть правила игры, которые он будет соблюдать, а власть будет обеспечивать реализацию ее, его прав. Mm -hmm. То есть, ну, вот, насколько я понимаю, в первую очередь это осознанность самих предпринимателей. Конечно. Виктор, ваша позиция по этому вопросу? Я полностью согласен с Анной Ивановной, и я считаю, что власть должна принимать решения с учетом, с учетом пожеланий и жителей города, и предпринимателей. То есть находить именно эту точку, как говорится, общую точку знаменателя. Анна, скажите, ну как скоро на сессии можно ждать поднятия такого вопроса? Вот и в принципе вот как депутаты настроены по, ну, по решению этой проблемы? Вы знаете, я не уверена, что этот вопрос нужно поднимать на сессии. Mm -hmm. Почему? Потому что ну, я считаю, что мы должны разгрузить общество от чрезмерных uh, порядков локальных нормативных актов, как мы, допустим, сделали в земельном вопросе. Да? Мы просто отменили все локальные нормативные акты, потому что сочли, что то действующее законодательство, которое есть в Украине, оно позволяет Все всем странам вопроса, да, и заинтересованным приватизацией горожанам, и городской власти реализовывать э, весь комплекс мероприятий для того, чтобы обеспечить этот процесс. И я не уверена, что будет правильно создавать вот такой порядок, да, в котором потом еще будут разбираться ну, Лишняя люди. бюрократия. Да, я, я считаю, что должно быть стремление власти попробовать все-таки начать или хотя бы захотеть регулировать эту деятельность в рамках существующего правового поля. Виктор, ну скажите, с кем сотрудничает ваша общественная организация вот помимо таких инициативных депутатов как Анна вот в решении этого вопроса. Предприниматели, жители, домовые комитеты, все. Ну и естественно мы работаем и с прокуратурой, и с горосполкомом. То есть на каждую жалобу мы разносим сразу же заявления свои по всем инстанции. Ну что ж, я вижу, что и люди хотят решения этой проблемы, и сами предприниматели, и непосредственно, не знаю, и власть. У нас, в принципе, все готово, на самом деле, надо только собраться, поговорить и уже вопрос отрешить. Виктор, давайте еще раз напомним, куда можно обращаться в вашу общественную организацию, если вдруг у людей появилось подозрение. Сайт антимаф и шершова9 офис 15. -й. Спасибо вам огромное за содержательную беседу. Напомню, сегодня у нас в гостях были депутат городского совета, руководитель депутатской группы «Наше место» Анна Вишнякова и руководитель общественной организации «Громадяны Днепропетровщины» Виктор Малолетников. Спасибо вам огромное за содержательную беседу. Надеюсь, что вопрос этот в ближайшее время будет решен, и все останутся довольны. Да. Спасибо всем. Оставайтесь 34-м.